Приветствуем вас и продолжаем наш эфир. В студии Екатерина Некреча. Представлю моих гостей. Это Юрий Марченко, главный редактор э, сайта «Платформа». И дальше поговорим о еще чего. И э, Мария Насеткина, это это вы менеджер программ э, международной организации «Пакт». Вот так вот. И вы так объединились, вот две организации, и создали э, такой интересный фестиваль. Интересное mm -hmm. название на фестивале, к сожалению, не было, но судя по видео, которое мы еще посмотрим, у Юкрэйзенс. Вот так вот. Украинцы сумасшедшие. О украинцах, которые, несмотря на все трудности, которые возникают в нашей стране, умеют их преодолевать, сделать что-то новое, что-то создавать. Ну и перед тем, как мы увидим, что было 25 апреля в Киеве на Софиевской площади, хочется все-таки узнать... И у вас уточнить, чтобы наши телезрители понимали, кто не понимает, что такое социальная инновация, потому что это фестиваль социальных инноваций. Кто mm -hmm. начнет? У кого, кому идея в голову пришла? Вот так Смотрите, факт это международная организация, которая помогает развиваться гражданского сектора у нас в Украине. Мы поддерживаем разные проекты. В основном это социальные проекты. И мы хотели вот <с <с вот этим фестивалем мы пригласили наших многих наших партнеров, которых мы поддерживали. И мы хотели показать людям не из гражданского сектора, то есть кто не принадлежит каким-то гражданским организациям, какие существуют социальные проекты, как к ним просто можно присоединиться. Хотели показать, что в нашей стране происходят позитивные изменения, что в нашей стране есть очень много вот таких crazy, немного сумасшедших людей, которые, несмотря ни на что, все-таки продолжают менять страну. И хотели, чтобы эти люди познакомились с вот этими социальными проектами, посмотрели, как к ним можно присоединиться, и, возможно, у них возникнут, возникли свои идеи, своих социальных проектов. Юрий, То есть, вы себя относите к, к этим crazy ukrainians? Хотелось бы относить и верю, что так и есть. Но вот для меня социальные инновации, это в первую очередь, это социальные проекты, но больше социальные, чем проекты. То есть это идеи и инициативы, которые меняют страну к лучшему. Делают хорошо не только тебе, но и окружающим. И вот именно таких людей мы хотели собрать, и именно таких людей мы называем «Ukrazians». Ну, потому что действительно против нас чуть ли не весь мир, а мы каким-то образом боремся и даже понемногу побеждаем. Вот название нашего канала "Социальная краина», да. Слово «социальность» вот как воспринимается украинцами вообще, как вот, допустим, говоришь название нашего канала, и кажется, что это сразу будет что-то о старушках, о бедных несчастных, о бездоленных животных. Ну, в общем, -то, это такое слово. Здесь. А тут социальные инновации, и вы говорите о чем-то другом, о чем-то интересном. Между да, вот все, что вы перечислили, и старушки, и бедные животные, было на фестивале, но тем не менее. На все это смотрели еще и молодые талантливые люди, которые тоже, в общем-то, относятся к слову социальные. Так что да, это предрассудок. Ничего и Ничего плохого в слове социальное нет. Абсолютно Тем нет. более, если мы да. говорим об, об инновациях. И если бы вы познакомились с теми людьми, которые там были, и зашли бы там, у нас были много палаток с этими социальными инновациями, поговорили бы с теми людьми, заглянули бы им в глаза, вы увидели бы, что это люди, которые горят своими идеями, которые горят будущим, этой, будущим и настоящим этой страны. И у многих из них даже нет никакого финансирования, и они все равно продолжают свое дело, потому что очень верят в Украину и вообще в себя, в свой народ. Потому что не могут не делать. Не, не могут не делать, да, они не могут остановиться. Это как лавина, вот их несет, вот чуть-чуть они такие ненормальные, но в хорошем смысле. Ну, я обожаю таких людей, у которых действительно огонь в глазах и которые со страстью рассказывают о своем деле. Это может быть в разных сферах на самом деле. И часто такие гости бывают э, у нас и у вас глаза горят. Но давайте посмотрим, что было 25 апреля. Это репортаж радио Свобода. Внимание. Это штука, которая может разрисовывать яйца. Ну, мы ее сделали практически из всякого мусора. То, что люди выкидывают, там какие-то двигатели от принтеров старых, вот, обрезки пластика. Ну, Шаривень у украинцев дуже высокий, потому что к нам приходят люди с совершенно сумасшедшими идеями. Там э, есть люди, которые хотят делать какие-то там инновационные ядерные реакторы. Ну, конечно, это так все не совсем серьезно, но... Да, роботы для сбора клубники хотят делать, солнечные концентраторы, очень много проектов, которые просто там. Я еще раз приветствую всех, кто собрались сегодня Я, я бачу такий шалений сплеск нових українських колективів, і вони часто грають так само англійською мовою, співають, так само орієнтуються на ці от світові ринки, але є таке відчуття, що в них є зараз зміст внутрішній сказати своє слово. Была там вкусная еда, была музыка и э, интересные всякие какие-то ин инструменты, ну вот животных притащили на Софиевскую площадь. Как вам? Вот уже это э, все закончилось? Как вы оцениваете результат? Я смотрю по видео, что людей немного было, или это обманчиво? Это, это просто съемка самого самого начала, само а потом как-то раскочегарилась. Но вы знаете, вот э, на этапе подготовки. Мы как-то, честно говоря, подофигели в определенный момент от того, сколько всего нужно делать, и как мы все не успеваем, и прочее. Утром в день фестиваля пошел дождь. Фестиваль под открытым небом, то есть мы все заплакали вместе с природой и отчаялись. Но внезапно дождь прекратился, фестиваль начался, и мы вот, не знаю, как, как в бильярде мячики, сталкивались периодически организаторы и друг у друга спрашивали, ты жив? У тебя нормально вообще <laughs> все, потому что у меня нормально. Что происходит? Это странно, Почему так? нет форс-мажоров? И мы все так, да, все в порядке, людей много, все с удовольствием едят, покупают на ярмарке, общаются с социальными инноваторами, слушают лекции, как-то все слишком хорошо. Потом пошел опять дождик, но он пошел опять-таки вовремя. Он пошел перед вторым лекционным блоком, потому что мы заставляли каждую из инициатив присутствующих на площади рассказывать о себе и о том, какие идеалы они заставляю. несут. Ну, просили. А если откат тогда заставили. И вот перед вторым лекционным блоком пошел небольшой дождик, который согнал всех как раз в этот лекторий под крышу. Так что даже тут все сложилось. Я могу немного рассказать про сам этот лекторий. Это был очень интересный такой элемент нашего фестиваля. Суть его заключалась в том, что каждая из инициатив была предложена возможность 10 минут рассказать про свою инициативу или про тему, которая их волнует. И у нас там было сколько? До 20, по-моему. 26, по 26 э, таких желающих, которые хотели рассказать вот, и заразить других людей своей идеей, своими какими-то... Ну вот, ну, своим желанием вот что-то менять и менять в разных абсолютно сферах. 26 и человек это все за один день. Это все диваны, да. за один день. И у каждого б... было по 9 минут из-за того, чтобы да. 9 6... или 10? 9. 9, 9 не, больше 10. не больше. 9, а да? кто стоял, скажите мне, с секундомером? Вот, и, э... и, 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 и внимательно следил, Во чтобы не сильнее было... я и буквально стоял с секундомером да. и помахивал там, осталось две минуты, осталось одна минута, пошел вон из лектория угрожающие жесты социально ответственные да. люди ответственны во всем. Поэтому Yeah. Максимум 12 минут затянули, и мы, конечно, этого человека прокляли, но спасибо и ему тоже. Ну вот смотрите, человек, сколько было вот людей, которые специально пришли, увидев в Фейсбуке, да, что такое мероприятие, там, увидев по телевидению, потому что очень много все-таки было в СМИ информа, ну много это в СМИ, в которые я, наверное, там смотрю, не центральные каналы, да, имеется в виду то, что смотрит молодежь скорее, но вот сколько было людей, которые целенаправленно пришли, и сколько было вот прохожих, которые просто гуляли в прекрасном воскресенье день, и тут попали на тебе Crazy Ukrainians? Я думаю, что очень сложно ответить на этот вопрос. Мы так людей не опрашивали, но э, я очень много общалась с людьми, которые проходили, спрашивали просто разные социальные инициативы. И я вам могу сказать, что были разные люди, то есть те, которые проходили мимо, и вот они гуляли в солнечный день с семьей и увидели, что вот, а что тут происходит. Были те, которые приехали снимать, там журналисты даже э, приехали на другой фестиваль, но попали к нам и захотели снять сюжет про нас. Вот. И было также очень много людей, которые целенаправленно ждали, шли на этот фестиваль для того, чтобы вот увидеть всю вот эту сумасшедшую концентрацию социальных проектов в одном месте и иметь возможность с ними пообщаться. Моя любимая история о том, как человек попал или как, как... про человека, который был на фестивале. Ко мне подошел после одного из выступлений парень. А азиатской внешности, скажем так. И говорит, вот я прилетел из Казахстана утром, я просто гулял по городу, и уже несколько часов торчу здесь у вас, и просто удивляюсь тому, что происходит. И я хочу провести такое в Казахстане. Давайте обменяемся контактами, и спишемся, и вы что-то мне подскажете. Я, правда, так как-то казах-крейзианс. Но, тем не менее, вот он прям, вместо того, чтобы ходить по музеям и лаврам, что тоже неплохо, остался у нас и весь день провел. Да, а были люди, которые приходили и говорили, слушайте, Вообще прекрасный фестиваль. Давайте каждый месяц такое <laughs> делать. Ну, это, знаете, это всегда, когда удачно проходят события или даже встреча друзей или каких-то бывших mm -hmm. коллег, да, то всегда хочется это повторять чаще и чаще, но не получается. Какие, мы поговорим о планах дальше, да, вашего фестиваля, но вот какие цели вы ставили перед собой и чего, что удалось достичь, а может быть, какие-то были неудачи или хотя вот то, что Юра рассказала, и погода даже под вам. А, про цель фестиваля я не знаю, Юра, хочешь ты скажи, как как ты? Я видела, хочу сказать. Скажись, да, и потом могу я тоже как-то. Ну, то есть факты. собрать и показать этих людей, что вот есть. Да, окей, наша задача была и, показать, а то, что черт возьми этих украинцев, людей, которые меняют страну к лучшему, даже в таких тяжелых обстоятельствах, их очень много mm -hmm. и перезнакомить друг с другом, чтобы они помогали друг другу, чтобы они эффективнее меняли страну к лучшему для всех нас и Судя по тому, что я видел, удалось. И вот у нас, прости, пожалуйста, Маш, ключевой этот элемент, лекторий, там, где, собственно, все выступали, парень, который непосредственно занимался его организатором, переживал, что вот там будет 40 стульев, и это, наверное, многовато. Потому что все-таки социальные инновации, ну кому они нужны сейчас, будут пустые места, это неудобно. А в итоге их оказалось мало, потому что люди стояли вокруг этого лектория, слушали что-то mm -hmm. краем уха, или не краем уха, а всеми своими двумя ушами. В общем, стульев было мало. Так что, считаю, удалось. Да, и еще одной целью мы себе ставили, чтобы показать людям, вот именно не из правительственных, не из неправительственных организаций, да, которые считают, что ну вот если там гражданская организация, я это, это не мое, я работаю, вот они там себе что-то делают, и я отдельно. Мы хотели показать, что можно быть и волонтерам, и активистам, и участникам, и просто членам организ... ну, какой-то инициативы. Не обязательно вот работать там постоянно, да, и показать, как вот эти социальные проекты, как они меняют страну и как. Человек, который вообще как бы от этого далек, как он может стать частью такого изменения. И я думаю, что это все у нас получилось, потому что мы видели много таких горящих глаза. Люди подходили с этими брошюрами, с этими листовками, говорили, что у вас тут еще? Потому что там у нас было очень много. Два, сколько стендов у нас было? Од... Около 30. Около 30 стендов. Да, и человек, пока это все проходит, он... у него разбегаются глаза, он теряется, но ему всего хочется. Вот есть, мы увидели вот эту жажду у людей, становиться как и часть таких социальных изменений, так и возможно придумывать какие-то свои новые идеи. И вот еще, что было интересно, что мы пригласили туда инициативы, которые вот они рождались и во время Майдана, и до Майдана, но это были инициативы вот таких же простых людей, как и тех, кто приходил туда на Софиевскую площадь. И мы хотели показать, что от простой идеи, от желания что-то сделать, изменить даже на своем локальном уровне, это может перерасти вот, -вот в такое, вот вот что-то невероятное. Да. Ну, прости, пожалуйста, я опять да. тебя прибил. А, очень показательный для меня случай, хотя там у каждого, в общем-то, подобная история. Это Оля Кудиненко и ее фонд таблеточки. Началось все с того, что она подумала, вот у меня в кармане после поездки в Европу остается много мелочи, евроцентов или там долларов каких-то. А давайте все друзья скинутся этой мелочью, и мы купим детям лекарства. А, это случилось, затем это случилось еще несколько раз, и все это, вот эта крохотная идея собрать мелочи из карманов. Она переросла в благотворительный фонд, который сейчас собирает несколько миллионов гривен каждый месяц и помогает на эти деньги больным детям в Ахмаддете. Простейшая да. идея, которая привела к колоссальным результатам. То есть это возможно. Вот когда приходит, кажется, какая-то глупая или нереалистичная идея, она может воплотиться вот в такой большой проект. Она может воплотиться, если человек начинает действовать. Потому что у нас у всех очень много идей. Я вам гарантирую, что вот та гениальная идея, которая у вас зародилась, она зародилась еще у десятка людей. Вопрос только в том, кто начинает реально это делать. То есть кто от идеи, мысли... Начинает делать первый, второй шаг. И не обязательно сидеть и думать: ну вот я сейчас все придумаю, вот идеальную концепцию вот придумаю, идеальный проект. Вот у меня будет свой сайт, вот-вот будет свой офис, и тогда мы начнем что-то делать. Mm -hmm. Попробуйте подойти совсем с другой стороны. Попробуйте сделать маленький шаг маленький проект, я не знаю, маленькое мероприятие, провести его, проанализировать, что получилось, что не получилось, и следующий шаг сделать лучше. Вот так растут инициативы, а не так вот сейчас я год буду думать про и потом у меня что? -то. Потом найду деньги. Потом и найду деньги. Международный будет консорциум. Офис, да, да, да. да, да, да. Ну вот Юра, вы сказали о том, что должны эти украинцы uh, познакомиться между собой, да, то вот вот Познакомились, какие-то, может быть, есть проекты совместные, которые можно сделать? О результатах, есть ли какие-то а, такие значимые... Показательный вещи, результат ⁇ это то, что на улице, я вот фестиваль был в субботу, сегодня понедельник, но на улице я уже несколько раз встречал людей с вот такими браслетами. Мы их напечатали специально к фестивалю, на них написано ⁇ «I am Ukrainian». И вот люди носят, и надеюсь... Цвет мне нравится, спасибо, да, да, это интересно. Ну, окей, хорошо, показательный результат. Люди ходят с браслетом. Видите, я там не была, я тоже с браслетом. Вот эти вот люди, которые набирали брошюр и знакомились с разными идеями, горели у них глаза, вы говорите, Маш. Ну вот, и что? Они же могут это все взять, принести домой, сложить и даже не открыть. Да, но если бы вы посмотрели какие-то там брошюры, там пять простых шагов, как тебе сделать вот это. Так, вот сюда зайди, почитай вот это. То есть э, все инициативы пытались сделать максимально интерактивным своими свои стенды и а, показать людям не только что вот вот мы есть вот мы существуем а показать также как мы вот как вы к нам можете а, стать частью нашего проекта а, я думаю что еще рановато говорить про там какие-то партнерства между этими инициативами либо говорить про количество новых людей которые присоединились к этим инициативам но давайте чуть-чуть подождем посмотрим но я вам скажу что у людей глаза горели и это уже очень важно то есть даже те люди, которые никогда не слышали про то, что такое социальный проект, они никогда не знали, что существует там театр для диалога, реанимационный пакет реформ, ДВВИЖник, или и, не знаю, ребята, которые там роботов каких-то делают, да, то есть они увидели, они уже, у них где-то уже вот появилось вот это зерно, что да, я могу, да, это интересно, да, это существует. Я думаю, что это уже является успехом вот этого фестиваля. Маша сказала, что все было интерактивным, и действительно слово брошюра, вот лично меня немного потому что сразу представляется, что сидят хмурые угу. ребята. Ты Бабушки с собачкой. Я почитаю, <связь> и <связь> уходишь с опаской, <связь> потому что, черт возьми, прошу. На самом деле было множество интересных идей. Мы действительно просили и заставляли ä, придумывать <связь> вот <связь> вот какой-то интерактив на твоем стенде. И, э, э, как мы видели в сюжете, ребята печатали пысанки принтером, э, собачки там лежали из приюта для бездомных. Вот мне очень понравилась инициатива. Ребят, которые придумали простейшую штуку. Стоит парень, показывает фотографию какой-либо достопримечательности и спрашивает, где это находится? Они пропагандируют внутренний туризм, и вот он спрашивает, где это находится? Огромная толпа вокруг, и все там: хм -хм, это Черкасы? Нет, не Черкасы. А Львов? Нет, не Львов. И он там потихоньку подсказывает: это самая высокая Ратуша в стране. Где она находится? И Простейшая штука, напечатать 10 листочков, показывать их толпе, а тем не менее, тебе сразу интересно, тебе хочется почитать об этом, и тебе хочется в итоге поехать туда. И более mm -hmm. того, у них на стенде была надпись, в каких областях Украины вы побывали. И вот подходит человек, говорит, я там в 5, они вписывают в графу от там, mm -hmm. 5 до 10 этого человека. Я был в 24, меня вписали в соответствующую графу, и я потом подходил все время и просто болел. Чтобы, чтобы мои выиграли. И я видел, что многие люди туда подходили, М -м, а я был в 17, давайте поднимайте, мы их поднимайте. Простейшая идея, но завораживает. И действительно было очень много вот таких клевых идей, которые привлекали людей на стенды. Они а просто Ну Вот Крымсос представляли там хэдмайтные да? э, какие-то штуки, которые переселенцы сделали. да, То есть да. все было визуализировано, можно было потрогать, mm -hmm. пощупать, поучаствовать. А Крымсос, кстати, я знаю точно человека, которому наш фестиваль... Но ну, я надеюсь, помог. Потому что после лектория ко мне подошла пожилая женщина, очень пожилая, которая внимательно все слушала. И говорит, вот вы, мол, молодцы, спасибо вам. А у меня, мы, мы сами семья из Донецка, и у меня сын не может по понятным причинам ходить в университет больше. И может быть, в Киеве ему можно куда-то поступить или перевестись, или что-то такое, к кому мне обратиться. Я говорю, вот Крымсос. И она пошла к ним прям, и я связывался с Тамилой Ташевой, начальником Крымсос, которая сказала, да, конечно, поможем. Ну вот, да, потому что здесь крутишься и каждый день с этими людьми говоришь, и такое чувство, что вся Украина знает об этих организациях, mm -hmm. на самом деле далеко не так. Mm -hmm. Вот, скажите, сколько времени вам понадобилось для того, чтобы вот организовать этот фестиваль, да, в субботу целый день, и, mm -hmm. все было просто, конечно, полтора и, месяца? Да, полтора месяца. Слушайте, но это это немного, это очень, это очень мало. Это в экстренных условиях. Последнюю неделю мы вообще очень мало спали и последние несколько дней вот Роман Зинченко помогал лекторам, которые были, которые представляли свои инициативы в лектории, он помогал им составлять свои презентации, мы вот это это все порепетировали, он рассказывал, как лучше их подготовить. И это было, это, понимаете, это как такая, как путешествие. Вот мы отправились с самого, сколько, чуть больше месяца назад в это путешествие, да, и вот в этом 25 апреля у нас наконец-то мы приехали в какую-то неизвестную страну, увидели всех этих новых людей. Вот При этом, и, по да. прости, пожалуйста. Да. При этом действительно опять, опять коллаборация, вот я внезапно осознал, потому что Роман Зинченко, он был одним из... Лекторов. Mm -hmm. То есть он рассказывал о своей инициативе Green Cubator, которая занимается поиском альтернативных источников энергии и просто энергоэффективностью. Плюс он тренировал других лекторов. А, Мария, кроме того, что сама выступала, еще и организатор вообще большой организатор. Mm -hmm. Не знаю, я вот на платформе писал об этом, и плюс модерировал mm -hmm. лекторий. И, и ходил и ел к тому же, да. что тоже важно. Еще и ел. И причем так вот ты идешь через, через всю площадь, да, и вот очень сложно было дойти от одной точки к другой, просто потому что на пути встречалось такое огромное количество людей, которые либо хотели поговорить, либо поделиться, либо показать тоже брошюру, да. И это было очень здорово. То есть атмосфера была действительно очень дружелюбная, позитивная и такая вдохновляющая. Нужно было. Простите, я решил я... эту проблему так, что там была ассоциация велосипедистов Киева, которые давали покататься а всем на велосипеде, да? я просто катался на велосипеде по площади. Что не подсказал. Вот скажите, вход, кстати, был бесплатный? Конечно. Да, конечно. Да? Это вот то, что книжный арсенал проходил в эти же дни, это никак не это помешало? Как? Это как, да? Люди я есть для себя урок, что нужно просто всем организаторам мероприятий в Киеве сесть и договориться создать какой-то единый календарь в Гугле, например, и привет, привет. за полтора года бронировать какие-то события, потому что вот в эту субботу книжный арсенал, субботник общегородской, муниципальный, плюс пикник на воздвиженке и множество всего мелкого, и это чудовищно. Да, но тем не менее у нас было очень большое количество людей. И они приходили и говорили, слушайте, я тут с книжного арсенала к вам прибежал. Или, слушайте, там футболки, например, с дробом Украины чистые приходили. И говорили, слушайте, я тут субботника прибежал. Я хочу тут хотя бы вот хотя бы полчаса посмотреть. То есть действительно, у людей. С одной стороны, конкуренция, с другой стороны, да, слава богу, что это есть не куда пойти. Ну, вот, Юра же жалуется, это, нужно это, календарь. Создавать. Ну, нужно создавать, да, ну, это же так здорово. Это, здорово. А это круто. Это же на самом так самом деле, круто. Деле, да? Конечно, выходные и ну, в и Киеве есть куда пойти, да? Слушайте, ну было бы хорошо, чтобы в других городах Украины было такое разнообразие на самом деле, потому что в Киеве все просыпается весной и к лету. И вот столько мероприятий в один день может быть, да, а все-таки вдруг. В других городах Украины, в других регионах, с этим. Похоже обстоятельства. но вот планируете ли вы как-то расширяться, идти э, за границы Киева? И как часто будет такой фестиваль? Вот фестиваль у нас закончился когда? Где-то в пол восьмого. Угу. Вот. Вы уже начали готовиться ко второму. В, в, в 19-29 я бы сказал, конечно, мы хотим. Черт возьми. Да прям сейчас приступаем. Теперь у меня уже немножко осторожность какая-то появилась. Да, ну смотрите, много было инициатив, которые приезжали с регионов для того, чтобы принять участие в этом в этом фестивале. Например, вот Вильна Хата — это ребята, которые создали такой вильный простер в Краматорске. Это креативная такая платформа, где просто местные могут туда приходить, общаться, они там разные тренинги проводят. То есть такой платформа для молодежи. И они приезжали, рассказывали про свою инициативу. И вот они повезут вот эти эмоции к Краматорск, там поделятся им и, может быть, расширят свою деятельность также на другие города. Пока что мы не планируем проводить фестиваль в регионах, но я думаю, что, может быть, кто-то другой подхватит эту идею. Потому что действительно это очень важно принести вот тут вот это позитивное настроение и вдохновение и в регионы. Хотя мы звали всех людей из региона приезжать к нам в Киев. Пока из Казахстана что... приехали. И вот, вот из Казахстана мы даже приехали, совершенно приехали, случайно да, же, ну тоже приехать из другого региона, это, к сожалению, массово. Я вспомнил еще еще, один, еще одного человека, которому действительно фестиваль помог, потому что певица Джамала научилась кататься на велосипеде на фестивале. Вот так. Это прекрасно. Ну, то есть, если найдутся инициаторы, люди, которые поддержат вашу идею, то вы готовы дать название, как-то помочь советами, и чтобы это было в других городах Украины. Как часто такой фестиваль будет в столице проходить? Я думаю, что это очень сложно сказать. Давайте подождем, переварим и посмотрим, что будет дальше. Это может быть чаще, чем раз в году? Не Изможденные полтора месяца подготовки не досыпали не доедали очевидно и и тут вам такой вопрос то есть вы еще мы еще не пока знаем. что не знаем не можем сказать да спасибо большое Маша и Юра в нашей студии говорили спасибо. Мы про фестиваль Крейзенс и в общем-то про горящие глаза которые делают эту жизнь лучше и про идеи которые могут возникать в голове важно что-то с ними делать как сказала угу. Маша Ну и на самом деле важно что-то делать а не постоянно говорить о том что наверное правительство или государство должно нам здесь все построить здесь все помыть, тогда будет жизнь прекрасна. Нет, начинается все с каждого из нас. Спасибо вам. Спасибо. спасибо. И спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами. Оставайтесь с нами дальше, не переключайте.